Audio Jungle. Audio Jungle. Приветствую вас, меня зовут Степан, магазин каминов и печей Очаг Бай. Мы продолжаем знакомить вас с интересными печками, топками, каминами. Ну и сегодня речь пойдет о очень необычной печи. Называется она 50. Производит ее французская компания Invicta. Ударение на последний слог, на «а», потому что во французском языке ударение, как правило, ставится на последний слог. Иногда ее Invicta называют. Ну да, называют и называют. Так, что хочу сказать, вот прежде чем начать рассказывать про саму печь. Лет, наверное, 6 или 7 назад продавалось огромное количество каминов. То есть печи никто особо не рассматривал. И в умах наших сограждан камин это была какая-то конструкция, очень часто кирпичная. Потом немножко ситуация переломилась, люди стали ставить чугунные топки. Это понятно, потому что это просто эффективно, надежно, безопасно и так далее. Но камин все равно оставался долгое время какой-то большой громоздкой конструкцией. Мы давно предсказывали, что рынок немножечко повернется в сторону печей каминов, потому что, путешествуя по Европе, в поездках к производителям различным, на выставке, мы видели, что рынок именно печей развивается значительно быстрее, значительно лучше. Ну и мало-помалу, но прикатилась эта волна все-таки к нам, и, видимо, дальше она будет просто только набирать обороты. Собственно, в чем отличие между каминной топкой и печкой? Конструктивно, да, в общем-то, почти никаких. Та же чугунная топочная камера, внутренние элементы схожи, они практически то же самое. Но печи камины имеют законченный внешний вид, и они уже не требуют никакой облицовки. Они просто привозятся в дом как предмет мебели, интерьера, устанавливаются, и все, что вам нужно, это только подключить ее к дымоходу. Почему печи развиваются очень быстро и очень круто? Да потому что нету сейчас границы фантазии дизайнеров, литейщиков. Это могут быть разные формы, разные размеры, цвета. И печи очень быстро подстраиваются под какие-то современные вкусы, даже в отдельно взятых странах. То есть печка может продаваться очень классно, ее очень любят покупатели, например, во Франции, а в Италии отдают предпочтение другим моделям. На нашем белорусском рынке все немножко сложнее, но тем не менее какие-то красивые, интересные интерьерные вещи все-таки покупаются, люди ставят себе, люди довольны, но выбор такой, он должен быть осознанным. Согласитесь, что место она займет значительно меньше, чем топка с облицовкой, а экономия места в доме это не последнее требование, хотя часто кажется, что 30-40 метров квадратных это просто обалдеть, какая большая площадь. Но если вы расставите по дому телевизор, диваны, столы обеденные, кухонную зону, то окажется, что если вы еще воткнете туда огромный камин, то дом превратится в обычную квартиру, где надо вот так вот ходить и огибать углы. Те, кто для себя все-таки решил, что это будет не печка, а камин, милости просим на другие обзоры. А для тех, кто сомневается или, в общем-то, готов рассмотреть вариант, для них мы сегодня и расскажем про французскую печку. Давайте для начала познакомимся с устройством этого прибора. Посмотрим, наверное, паспорт. Что есть внутри. Итак, открываем дверцу. Дворник
обычно французы укладывают паспорт своего изделия в зольный ящик. Вот. Ну, приобретая печь, всегда найдете какую-то такую книжку, бумажку. Вот. И на нее не лишним будет взглянуть. Так, я попрошу оператора подойти малость поближе. Да, и мы увидим с вами, что печка по паспорту своему имеет 10 киловатт мощности, 76% КПД, показатель ЦО 0,1. О нем вообще отдельная история, то есть надо объяснять, что это такое. Ну, забегая немножко вперед, скажу, что 0,1 это очень-очень-очень высокий показатель. Эта печка, в общем-то, экологичного класса, она может продаваться в Европейском Союзе и сможет там продаваться еще, в общем-то, довольно долгое время. Так, это выброс твердых частиц в кубическом метре. Температура, уходящая дымовых газов, 344 градуса. Указана рекомендуемая длина дров поленьев, это 33 сантиметра. Но французы делают сноску, что сюда, если дрова закладывать по горизонтали, помещаются до 60 сантиметров. Для нас, для славян, это очень важно, потому что дрова мы пилить лишний раз не любим. Привезли полметра, заложили полметра. Так, с этим показателем, слушайте, не помню, честно. Переведу, правда, приедете, расскажу вам, что это такое. Ну и давайте посмотрим на габаритные размеры. Я уже не буду доставать рулетку. Значит, печка имеет высоту 85 сантиметров по высоте. Ширина печки 92 сантиметра, и глубина 44. Значит, с высотой все понятно, вы так ее можете узреть. Вот, она не маленькая, хотя помните, что печка будет стоять немножко ниже, потому что она на поддоне. И все печи, которые стоят у нас в магазине, печи топки, они стоят на поддонах. То есть реально они будут стоять на полу. Либо вы можете выложить подиум какой-то там из кирпича, если хочется, чтобы печь была повыше. Значит, ширина. Что хочется сказать про ширину? Очень часто покупатели выбирают вещь побольше, чтобы было большое стекло, было много огня. И эта печка прекрасно подходит под эти требования. Видите, стекло у нее широкое. Если, опять же, я загляну в паспорт, то увижу размер стекла 71 сантиметр, 72 практически. И высота 31 сантиметр. Высота не очень большая, но суммарная площадь стекла, если не огромная, то ее, поверьте, достаточно. То есть вглядываться, где там горит огонь, вам не надо. Вы его 100% увидите, и видно его прекрасно. Так, с характеристиками в общем и целом все понятно. Так, обещал вам рассказать, что такое ЦО. Значит, очень важный показатель, который в последнее время европейские правительства очень сильно волнуют, потому что идет такая всемирная борьба за экологию. Нам, белорусам, в общем, все равно, почти все равно. Но европейцы смотрят, чтобы как можно меньше твердых частиц вылетало в атмосферу, они заботятся об окружающей среде. Соответственно, нормы европейские постоянно повышаются, и в связи с этим печки становятся все более и более эффективные, топливо сгорает полностью, или почти полностью, КПД приближается к 80%, там иногда превышает его немножко. Чище дымоход, чище стекло, то есть одни плюсы. Более того, так как это уже такие более-менее стандартные функции, то за них доплачивать не надо, вы просто в любой даже бюджетной печке имеете такую комплектацию.
Что сделали французы с этой печкой, почему мы ее привезли, ну, не кому-то продать, а себе, потому что поняли, что такая интересная вещь должна стоять у нас. Ну, во-первых, очень необычная форма. Увидели мы ее, по-моему, года полтора назад, первый раз на выставке, и Invicta привезла ее с черной рамкой, с обычной. Вот. Печка была интересная, но чего-то в ней, какого-то изюма не хватало. Тогда, ну, я не знаю, кому-то из дизайнеров пришло в голову, а давайте-ка покрасим рамочку, покроем ее эмалью. И печка засияла. Здесь она представлена в цвете слоновая кость, такой бежевый цвет. Доступно для заказа еще цвет красный, такой ярко-красный. Ну, наверное, сейчас сниму. Ну, вот такого вот примерно цвета может быть вот эта рамочка. Значит, что интересно, печки эмалированные стоят значительно дороже. Если печка эмалирована полностью, то есть если просто это краска черная, антрацит, это одна цена, и если печка полностью покрыта в эмали, ну вот как, например, вот эта модель, вот, называется она Модена, того же производителя. Так вот, разница в цене между черной моделью и покрытой эмалью в 1,5 раза. Почему так происходит? Ну, потому что это довольно трудоемкий процесс покрытия эмалью. Ну, это не просто там кисточкой провести. Эту печку нужно запечь, этот элемент в печи при высокой температуре, чтобы эмаль набрала крепость. Вот. Ну, печь, по сути, изготавливается там 1,5 раза. Ну, отсюда и в 1,5 раза выше цена. В этой модели цена между печкой с обычной черной чугунной рамкой и в эмали отличается не настолько разительно, потому что было принято, в общем-то, правильное, на наш взгляд, решение не красить печку целиком. Достаточно рамки, и действительно печь сразу становится нарядной. Ну, мне, как бывшему спортсмену, напоминает это все дело стадион. Вот, не знаю, у кого еще какие ассоциации, но выглядит, правда, очень весело. Так, смотрите, значит, очень веселая ручка у нее, такая, я бы сказал, мужская, надо ее взять, потянуть с таким характерным звуком, вот, и открыть. Давайте посмотрим на комплектацию. Здесь мы наложили всяких красивых дров, сухих, классных дров. Расскажем, где купить обязательно. Так. Итак, мы видим, что да, топочная камера действительно большая, она полностью сделана из чугуна. Ну, давайте разбираться, что в ней есть, как печка устроена. Значит, зольный ящик я уже доставал, достану его еще раз. В комплекте идет вот такая вот ручечка. Она стандартно идет практически со всеми изделиями Invicta. Служит для того, чтобы доставать зольный ящик, если вдруг хотите опорожнить его еще горячим. Вот. Но обычно это никто не делает. Чаще она используется для регулировки. Вот здесь находится нижняя регулировка подачи воздуха. Вот снизу, сейчас я достану какой-нибудь фонарик, посвечу вам. Так, ну вот. Вот здесь регулировки, которые открываются и закрываются вот этим рычажком. Ну и печка, когда сильно разогретая, то, ну, естественно, значительно проще это делать вот этим рычагом. Так, далее. Есть такой элемент, как отбойник. Он ставится, он есть тоже во всех печах-каминах, он разной формы бывает. Служит он для того, чтобы дрова не скатывались на стекло. Его можно убрать, печка будет работать, но уверяю вас, что стекло ваше долго сохранится целым, если этот элемент все-таки будет стоять.
Отдельно о стекле, это элемент, на который производители не дают гарантию, потому что оно выдерживает совершенно точно температуру, которая создается в стопочной камере. Соответственно, если оно бьется, то бьется только от механического воздействия какого-то. Ну или если вы забыли и там, через несколько лет просто не поменяли уплотнительный шнур, потому что он каменеет, вот, и тогда он не амортизирует нагревание, расширение чугуна, и стекло действительно может лопнуть. Поэтому шнурочек надо будет через несколько лет поменять. Занимается эта процедура минут 5, и стоит она недорого. Шнурки всегда в нормальных магазинах, они, специализированных, они всегда есть в наличии. Так, далее, зольный ящик мы достали, и здесь оказывается полостниковая решетка. Она такая довольно внушительная, большая. Вот она. Здесь тоже полностью чугунное днище. Как видите, зольник лежит на таких выступах. Чтобы не перекрывал подачу воздуха, а он все-таки циркулировал и проходил нормально под колосниковую решетку. Далее мы видим такой элемент, я его не буду снимать, он тут так специфически устроен, но если захотите, сниму уже в магазине. Это зуб, пламя-рассекатель. Он служит для того, чтобы огонь не бил вам напрямую в трубу, в дымоход. Это пошло еще издавна, даже если вы видели там, кирпичные камины открытые, то вы все равно увидите, что там есть зуб, такой свод, который направляет пламя не напрямую в дымоход, а делает такой загиб. Значит, на задней стенке, обратите внимание, есть отверстие. Вот, это отверстие для дополнительной подачи воздуха в камеру сгорания. По-простому называется он вторичный дожиг газов. По-простому. Может, не очень просто, но именно так он называется, и вы такую формулировку можете встретить и у нас на сайте, и у других продавцов, видимо. Значит, смотрите, сзади на печке, я тоже попрошу сюда оператора, на печке есть такой выступ, назовем его коллектор, на котором есть два отверстия, куда попадает холодный воздух. Он попадает в эту камеру, здесь подогревается и попадает в топочную камеру подогретым, для того, чтобы процесс горения был наиболее полным. За счет чего, собственно, и достигаются высокие показатели коэффициента полезного действия, за счет чего поднимается температура, а именно за счет вот этой подачи воздуха в камеру сгорания. Я не скажу, что эта система вот в этой печке, она прям это какое-то ноу-хау. Есть новые поколения печей, где устройство подачи воздуха значительно сложнее, эффективнее, но тем не менее базовая модель она такой системой обладает. Еще на что хочу обратить внимание, посмотрите, вот здесь есть рычажок. Он служит для подачи воздуха на стекло. Вы тоже часто сможете встретить в различных описаниях печей или в характеристиках самоочистка стекла. Само стекло себя не чистит никогда. И эта функция, она, в общем-то, можно написать про любую печку, что она имеет эту функцию. Но устройства у нее очень разные. В некоторых моделях это просто щель между стеклом и чугунной рамкой, куда неизбежно засасывается воздух, и он частично оседает вдоль стекла и должен сажу отбивать. Но когда эта система щелевая, она часто работает не очень эффективно. Лучше, когда стекло полностью герметично, видите, шнур здесь по всему периметру. Топка не подсасывает воздух вот здесь. Единственное место, откуда воздух может попадать на стекло, это вот эти, видите, отверстия. И здесь чугунный наплыв, который прижимается вот этим шнуром верхним
и не дает воздуху попасть сразу на стекло или в топочную камеру. Воздух уходит туда, засасывается и попадает на стекло уже вот по этому порожку. Видите? Эта система очистки более эффективная. Что хочу сказать вот про эту печку. Ну, мы ее видели в работе неоднократно и на выставке, и уже у своих клиентов. Стекло немножечко подкапчивается вот здесь по бокам. Вот тут. Вот в этой части и вот в этой. Это совершенно не критично, происходит далеко не сразу и на чуть сыроватых дровах. Если к выбору дров подойти все-таки более тщательно и ответственно, то этот эффект можно минимизировать. В защиту могу сказать этой печи, что стекла в принципе у всех печей коптятся, или почти у всех, знаю, у которых не коптятся. Но чистить стекло несложно, занимает буквально 2-3 минуты, и надо будет делать даже не после каждой туры. Давайте с вами немножко поговорим про отопление. Сколько же эта печка сможет отопить? Для кого-то это будет в том числе важно. Хотя печь интерьерная, но мощность, как мы видели, она выдает около 10 киловатт. Давайте посмотрим, на что же этого хватит. Значит, если мы возьмем каталог производителя, давайте посмотрим. Секундочку, вот она, печка 50. И опускаемся ниже, и мы увидим, что отапливаемая площадь это 55-120 квадратных метров. Почему площадь? Производитель предполагает, что высота потолков будет где-то 2,5-2,7 метра. Разбежка, видите, большая, 55-120. Мы вряд ли вам скажем здесь в магазине, что она отопит 120 метров квадратных. Здесь на очаге работают взрослые люди и прекрасно понимают белорусские реалии. А реалии таковы, что эти печи очень часто берутся на даче, где к утеплению дома и к теплопотерям дома есть некоторые вопросы. За 50 метров мы совершенно уверены, за 60, 70 и даже за 80 метров, да, эта печка способна отопить. В промежутке от 50 до 70-80 метров эта печка может являться даже единственным источником отопления. Все остальное действительно будет зависеть от теплопотерь. Недостаточно для понимания этих вещей просто сказать, что у меня там кирпичная стена, там воздух, потом еще кирпичная стена. Это все разговоры. Надо, во-первых, считать сопротивление всех материалов, а во-вторых, по-хорошему приехать в зимний период, в мороз, минус 15, скажем, в дом с тепловизором, с хорошим, и посмотреть, какие места дома светятся желтым или оранжевым цветом. Соответственно, вот эти вот места у вас и пропускают тепло. И, к сожалению, белорусские дома редко обладают таким. Потом вырежешь. Белорусские дома редко бывают энергоэффективными. Ничего, мы к этому однажды придем. Тем не менее, значит, на печку можете рассчитывать 50-80 квадратов, она отапливает легко. К слову, прошлый клиент буквально сказал следующее: греет она козырно. Можно до ноября отопление не включать. Хотя изначально печку человек покупал для интерьера, но оказалось, что она ему еще и греет. Значит, каким образом вообще греют эти приборы ваш дом и греют воздух? Существует
два типа нагрева помещения, ну, два принципа нагрева. Первое это лучистое тепло. Понятно, что оно идет и в печах, и в каминах от стекла, и от стенок. Ну, для печей каминов это еще теплоотдача от стенок. В каминах, тут вот не лишним будет вспомнить камины, устройства их с каминными топками, там принцип немножко другой. Есть дровник, через который поступает воздух прохладный из помещения, нагревается за счет наружной стенки топки, поднимается вверх и выходит через конвекционное отверстие, нагретый вам на помещение. Там, от 70 до, иногда там, до 120 градусов на решетках конвекционных. Вот. Что лучше, конвекционный принцип нагрева или лучистое тепло? Тут много было споров, и однажды общался я с одним уже таким матерым специалистом, не из нашего района, иностранец. Он долго занимается печами и каминами. Вот он говорит, что лучистое тепло распространяется все-таки по помещению быстрее, чем конвекционное. Вот. Но конвекционное тепло тоже имеет свои плюсы, свои там, преимущества. И давайте посмотрим, как эта печка совместила в себе и лучистый обогрев, и конвекционный. Значит, если мы возьмем обычную печку, чугунную, вот того же производителя, да, то она просто греет всей своей поверхностью. И на этой поверхности будет температура порядка 250 градусов, иногда до 300. Выше разгонять ее не стоит. Ну, вы, я надеюсь, и не будете. То есть, если печка работает в своем номинальном режиме, то температура где-то такая. Эта печь, помимо того, что она отдает тепло лучистое, не сразу это можно понять, но она еще является и конвектором. Давайте глянем под низ, я вам кое-что покажу. Видите, здесь есть щель. Вот, она здесь не просто так. Сюда заходит холодный воздух. Он огибает печку и выходит наверх вот через эти решетки. Печка работает как такая конвекционная мощная пушка. Ну, представьте себе ваши радиаторы, по ним, ну, если это щелевые конвектора, алюминиевые, то заходит воздух холодный снизу, выходит сверху, но температура теплоносителя там, ну, воды, в данном случае или антифриза у кого-то, где-то градусов, наверное, около 50-60. В данном случае, если печка разогревается до 200-300 градусов, то скорость, конечно, нагрева и конвекционных потоков значительно выше. Не сразу, в общем-то, бросается в глаза этот конвектор, но печку разобрали, осмотрели, да, и оказалось, что французы применили вот этот вот интересный принцип. Что еще интересного скажу про печь? У нее 150-й выход дымохода, вот, для дымовой трубы. Хорошо это почему? Ну, во-первых, сам 150-й дымоход трубы, они дешевле, чем у топок 180-200 диаметра. Во-вторых, очень часто бывает ситуация, когда канал уже сильно заужен и невозможно в доме поставить камин, хотя очень хочется. И хочется там какое-то вот стекло побольше, но слишком маленькое сечение дымохода. Как видите, стекло будет большое, обзор огня будет тоже классный, а сечение, в общем-то, 150, оно, будем надеяться, оно для вас будет доступно. Не всем нравятся трубы черные, которые устанавливаются на печи. Я вот не поленюсь, наверное, поставлю кусок трубы наверх. Так, выглядит так. Трубу.
и устанавливаем ее на печь. У нас сначала идет вертикально вверх, потом устанавливается колено и подключается к дымоходу. Кого-то это смущает, кто-то говорит, нет, эти трубы страшные, некрасивые. Ну, я вам сейчас, наверное, покажу итальянский каталог защиты этих труб. Ну и во французском будет то же самое, поверьте. Очень много труб, печки подключены, здесь кухонные. Сейчас вам что-нибудь более интерьерное покажу. Или вот каталог французский с этой же печкой. Как видите, ну, даже на лицевой части они оставили трубу. Сделали это, видимо, специально, потому что посчитали, что она каким-то образом вот перекликается с этой круглой ножкой внизу. Мы не уговариваем ни в коем случае за то, чтобы дымоход был верхним. Ну, тем более, что выбор у вас есть. И так, попрошу оператора подойти и покажу, что сзади на печке есть вот такая заглушка, которая снимается и меняется местами вот с этим вот выходом верхним. И печка будет гладкая, и трубу вы видеть не будете, она просто будет подключена в стену. Так, сразу для покупателей, что возникают вопросы, а что за детальки они находят в топках, в печатках. Значит, в зольном ящике есть вот такой вот блинк-круг. Он как раз для этих целей и служит. Если вы меняете расположение дымохода с верхнего на задний, то этот блин чугунный, вот он, видите, он кладется сюда, но только кладется за подлицо, ну, чтобы была ровная гладкая поверхность. Почему хорошо, все-таки, почему хорошо, когда дымоход верхний? Я вам расскажу. Европейцы, такие люди, они эту вещь рассматривают как действительно там предмет мебели, диван. Я понимаю, что она там не очень дешевая для нас, но она доступная для Европы. И они печки периодически меняют, делают ремонт и меняют печку. Могут ее там продать на блошином рынке, на eBay, там, выкинуть, отдать соседям, отвезти на дачу, наверное. Вот, и поставить что-то новое. Так вот, если дымоход задний, там уже вставлена труба из нержавейки, то новую печку подобрать очень сложно. Скорее всего, 99,9%, что диаметры, даже диаметры и особенно высота выхода, она скорее всего не совпадет. И поэтому надо будет бурить стену и каким-то образом там делать переподключение. В общем, это сложно. А если с перспективой, что там вы однажды или ваши там дети, внуки захотят поменять печку, не разбирая при этом полдома, то лучше, конечно, ее отключить и включить новую без проблем. Вот. Поэтому верхний выход просто не откидывайте пока. Тем более, что лофт, интерьеры, где обязательно надо пустить какую-нибудь трубу, или дымоход, или вентиляцию там, по крыше, там, на фоне кирпичных стен. В общем, это решите вы и решит, видимо, ваш дизайнер. Пропустил один момент в плане отопления, в плане температуры на поверхности печи. Многих людей останавливает выбор печи, когда они выбирают между камином и печкой, то, что печка разогревается, она горячая. Да, это действительно так, печка разогревается, она горячая, но, собственно, и камин, вся рамка у него будет горячая, стекло, рамка. Обычно речь идет о маленьких детях и иногда о животных. Про животных просто забудьте, потому что животные не будут прыгать на печку, должно что-то с животным быть не так. Они понимают, они чувствуют. Ну а что касается детей, маленькие, там, до года, до 2, в любом случае они
работает камин или печь, они должны быть у вас перед глазами. Поверьте, что никакие краны установленные не спасут от ребенка. Ребенок его выкинет, разломает, перелезет, это 100%. Но зато там, двухлетнему ребенку и даже годовалому можно объяснить, что печка работает, огонь горит, и в общем, трогать его нельзя. Конкретно эта печка будет греться меньше, чем другие одностенные чугунные печки. Как раз за счет вот этого конвектора, потому что воздух холодный постоянно будет его огибать, и вот эти стенки боковые, они хоть и будут горячие, но там быстрое, там легкое касание или случайное, оно не оставит ожога. Сверху на печку запрыгнуть просто сложно, ну а сзади к ней, в общем-то, особо и не подберешься. Вообще, когда камин работает, тепло, и не просто тепло, а жар вы ощущаете уже там в метре или в полутора. Вот, это не шутки, вы не думаете, что вы там сядете возле камина вот так, вот рядышком. Это будет очень некомфортно. Жар просто сумасшедший, надо будет обязательно отходить. В паспорте указано, что все горючие предметы должны быть отставлены от печи где-то на расстоянии там, метр, метр 20, 1,5 метра. То есть никаких журнальных деревянных столов вот так вот перед печкой или перед камином стоять не может. Учитывайте это, когда будете там, планировать свой интерьер. Так. Что хочу сказать. Печка понравилась нам лично. И мы часто привозим сюда вещи, которые, ну, скажем, ну, не просто для того, чтобы они продались, а потому что с ними, в общем-то, в магазине значительно веселее. Вот. Если стоит груда чугунины, там, металлолома, то это, в общем-то, скучно. Поэтому появляются вещи различных цветов, красные, вот, желтые, там, бежевые, синие, зеленые иногда. Вот. Они создают настроение. Ну, я уверен, что настроение они будут создавать и вам. Тем более, что это не единственная печка необычной формы. Есть большой выбор, есть он на сайте, появляются они у нас в магазине в наличии, ну, под заказ тем более. Приходите, будем выбирать с вами вместе. Если у вас есть какие-то специфические там, запросы или требования, то мы с удовольствием окунемся в них и уверен, что выберем именно ту идеальную печку для вашего дома. Меня зовут Степан. Большой магазин каминов и профессионалов Очаг Бай. Приходите, будем ждать вас. Пока. Audio Jungle. Audio Jungle.